Готовим холостяцкий ужин из того, что нашли в холодильнике. Погнали. Все граммовки в описании. Картофель очищаем, нарезаем на дольки и варим до почти готовности. На холодную сковороду выкладываем грудинку и колбасу. Слегка обжариваем и добавляем мелко нарезанный лук. Теперь кладем картошку и обжариваем, чтобы появилась небольшая корочка. Затем заливаем сливками. На минимальном огне все перемешиваем. Добавляем специи, все перемешиваем. Сверху посыпаем сыром, закрываем крышкой и ждем, пока сыр расплавится. Сверху посыпаем мелко нарезанной любимой зеленью и кайфуем. Получилась очень классная штука, так что обязательно приготовь. Если понравилось видеорецепт, поставь лайк и не забудь подписаться.